Вадим Жук. Далекий стук колес, долай собачий, да поседевшая трава. Толстой идет и потихоньку плачет. Толстому 82. Навстречу Вронский и Болконский, деревья, избы, мокрый сток, да мелкий дождь, да топот конский, нелепый мальчик Филиппок. Противно все, Чертков и Гольденвейзер, и даже Афанасий Фет. Противно Софья, Ганди, Мерзок и эти с лишним 80 лет. Зачем даны и мысли, и движения? А Пушкин прожил меньше 40. И этот жалкий дождь и раздражение, и борода, и посох, и рука его сжимающая. Он идет и плачет, перед собой не видя ничего. В кармане черствый прячется калачик. Он никогда не съест его.